Есть такая группа с названием Тату. Там девушки поют, что они сошли с ума, что вовсе им не надо, мол, фуфло или туфту. Они хотят друг друга, вот это, блин, чума. А мне ничуть не надо, ни женщин, ни мужчин, ни шоколада и ни мармелада. Не надо мне помады и крема от морщин. Мне нужен Пикачу, мне покемона надо. Ой, мама, мама, купи мне покемона. Мама, я хочу Пикачу. О нем мечтают нынче все дети, охламоны и некоторые взрослые чуть-чуть. А покемоны — это вам не тузики. Пусть кричат, что Пикачу попса, попса — это телепузики. Я хочу Пикачу, мама, спасай. Кто-то хочет водки, кто-то хочет бал. Бутусов песню написал, хочу, мол, быть с тобой. Он много добрых песен по жизни написал. И, в общем-то, приятно, что он не голубой. А я хожу, страдаю, хожу и слезы лью. Сижу и слезы лью, а лежа вовсе в них тону. И крыша моя верная покинула приют. И жареный петух все сзади норовит боднуть. Ой, мама, мама, купи мне покемона. Мама, я хочу Пикачу. Он круче, чем три подразделения ОМОНа. Он вдвое круче Путина. Шучу, шучу. Ай, мама, я хочу Пикачу. Мама, я хочу Пикачу. Пикачу, стучат, стучат копыта. Пикачу, давно мы все ходили. Все телепузики на голову разбиты. А покемоны Пикачу не победим.